Добрый день, добрый вечер. И вот, как я обещал в предыдущем видео, видите, переоделся от жары в легонькую рубашоночку. Спасибо Максиму, который мне подарил на Новый год чудные легкие рубашки для жары. Я расскажу очень кратко о своих карманных ножах, о мультитулах. Да? То есть в прошлом видео, когда я рассказал о ножах, я говорил, что у меня есть нож для природы, и мне было лень его доставить. Сейчас я его нашел в укладке своей блесной. Нож легенда, нож. Не удивляйтесь, что здесь от Ганзо Клипса, родной потерял. Нож легенда, Ontario Red. Легендарная крыса. Нож уровня, наверное, в ножевом мире уровня Сибенза. Рассказывать о нем нечего, кроме того, что у меня, почему он лесной. Рукоятки кастомные, они светятся в темноте. Его очень легко найти, если я его потеряю. Ярко и здорово светится в траве там или в снегу. То есть его найти нетрудно. Плюс темлячок. Тоже подаренный хорошим человеком. Дальше, минуточка. Даже не реклама, не знаю, совет. Ножам Victorinox выпускается фирмой Victorinox вот такая вот их же фирменная точилка. Вот так она на пальце надевается. Берется нож фирмы Wenger или Victorinox, у них одинаковый формулировка. И вот так вот затачивается. Тут два стерженька, выставленные под правильным углом, керамических. Вот, в общем, нож Wenger. Мой любимый карманник, универсальный, и я его считаю самым лучшим мультистулом, потому что мультистул это там, где много инструментов. То есть любой складной нож с инструментом это мультистул. Вес 80 см фиксируется кнопкой. Острая, удобная. На все случаи жизни даже можно в чрезвычайной ситуации лося разделать. Но, во всяком случае, рыбу в 10 килограмм я этим ножом разбирал. Штопор, без комментариев. Шило, она же свайка для распутывания каналов. Зубочистка. Принцип понятно. Стандартная открывашка для пива. Открывашка для консервов. Широкая и узкие отвертки и приспособа для снятия изоляции. Кольцо для темляка и совершенно замечательная вещь ножницы в походе. Маникюр себе можно сделать, педикюр, а также срезать всякие заусенцы. И отвертка крестовая, которая на самом деле называется Phillips, как не знал. И самая нужная вещь – пила. Когда вы на рыбалке засаживаете на какую-нибудь иву свою муху или блесну, простым ножом это дерево срезать очень трудно. Оно волокнистое и такое резиновое немножко, упругое. Рубить вообще бесполезно, он будет вот так колыхаться и гасить удары. Пила справляется за несколько секунд с этой веткой. Ветка на воду падает, за лесочку подтягиваете, приманку отцепляете, веточка пусть дальше пойдет. И вот самая бесполезная вещь на свете. Я абсолютно серьезно. Плоскогубцы от Лазерман я применял один раз, когда в ресторане крабом в старине Мюллере забыли дать ножницы. Плоскогубцы пригодились мне. Это был первый, последний раз. Была такая мода в свое время среди в рыболовной тусовке. Все ходили в джинсах, в кроссовках Лова. Там были Nike, тогда New Balance еще не было. На поясе у всех висел Лазерман, и у всех были флисовые куртки Патагония. Синий там или Эйвил. У кого что. Значит, это кожаный чехол, фирменный родной. Ведь он насколько затертый, да? В нем, собственно, Лазерман. Сейчас расскажем. Фонарик в комплект не входит. Я его докупал отдельно. Просто он лазермановский тоже. Хорошо встает сюда вот специальный кармашек. Второй кармашек можно зажигалку, например. И вот такая вот палетка с битами двусторонними. Биты фирменные, ни к чему больше не подходят. И другие биты сюда не подходят, такие плоские, вот такой формы. Вот. В большинстве своем биты абсолютно эти бесполезны. Мне не к чему их применить. Ни к мебели, нигде. Для справки, кстати, вот этим ножом один раз мне нужно было затащить стол в узкую дверь. Я стол письменный на работе разобрал этим ножом, отвертками, не разрезал на куски. Затащил по частям и собрал вот этим ножом в одиночку.
В этом наборе всяких бит у меня еще лежит вот такая тоже абсолютно ненужная вещь. Это кольцо для темляка. Вот здесь вот на Лазермане есть клипса для ношения в кармане, хотя непонятно, зачем она мне нужна, если я ношу все в чехле. Вот она снимается, ну и вместо вставляется вот это вот ушко для темляка. Ни разу не применял, оно вот у меня существует, как существует. У меня были всякие герберы, швейцарцы, еще один Лазерман. Они все терялись или пропадали. Я вот купил это и решил, посею, все, не судьба, значит. Больше покупать не буду эти Лазерманы. Сила их очевидна и абсолютно бесполезна. Итак, поехали. Вот самая ненужная вещь. Плоскогубцы. Люди говорят, мне так помогает Лазерман, так нужно плоскогубцы. Здесь еще кусачки есть, да? Ими иногда монетки кусают. Там такой же трюк, как у финки ЛГБТ. Берется монетка, и из определенного года их из очень мягкого металла делают. Нормальную монету это не перекусывает. Вот. Вот здесь имеются линейки сантиметровые и дюймовые, да, тоже абсолютно бесполезная, ненужная вещь. Что им мерить? Рыбу? Такую рыбу? Ее мерить будет? Угу. Ой. С наружной стороны, вот что действительно удобно, одной рукой открывается очень острый ножик. Достаточно неудобно его здесь держать за эту квадратную прямоугольную рукоять. Ну и можно отрезать там колбасу или веревку. Для работы непригодно, руку намнет сразу. С другой стороны, напротив ножа, пилка. Казалось бы, такая же удобная, как на Виксе, а нет, она короткая. Просто короткая, ничего пилить невозможно. Серейтер бесполезный в хозяйстве, вещь абсолютно. Все фиксируется, конечно, с фиксацией. И напильник грубый и бархатный. Чем пилить? Крючки точить. Ну, для крючков у меня точилка есть. И внутри. Значит, с одной стороны смотрим, что здесь. Это не отвертка, это стамеска. Ну, так написано. Здесь была отвертка тонкая, которую дал в руки опытному человеку, он быстро привел ее в чувство. Ножницы. Ну, скажем так, ножницы здесь не такие удобные, как на Викториноксах, но пойдут для там заусенца. Больше ни для чего. Вот, и с другой стороны у нас битый держатель и консервный нож. Не знаю, как он консервный нож, не пробовал ни разу ничего, никакие консервы открывать. Вот такое вот приспособление, и возможно оно культовое, возможно кто-то о них грезит, но я не понимаю, вот для чего нужны плоскогубцы складные. Они неудобные, ужасно. Если вам так нужны плоскогубцы в лесу, я повторяю, купите просто плоскогубцы, самые обычные. У меня вот, например, 20 лет, там, меняю машину, из машины в машину путешествует ящик с инструментами. И в этом ящике с инструментами живут плоскогубцы фирмы Knipix. Они не просто хорошие, нержавеющие, они еще и с рукоятками, позволяющими там работать с напряжением с теми же 380 вольт, например. Вот. Ну, если есть еще фирма Стенда замечательная, совершенно своими, не только термосами, плоскогубцами. Просто наш отечественный, не китайские плоскогубцы великолепны. Они удобные. Вот. То есть самое главное вот в этой отвертке с битодержателями, здесь еще раз заострю внимание, ни одной биты нет, которая мне нужна. Вот здесь у меня стоит более-менее универсальная крестовочка, тоже она никуда не подходит. А вот теперь смотрите нюанс. Вращаете ось вращения не по центру, по боковой части. То есть, когда вы будете что-то крутить, вам надо крутить вот так вот. Возьмем Victorinox отвертку. Отвертка прямая. Вот вы ее крутите на оси центральной оси ручки. Дальше возьмем отвертку Philips. Она опять в центральной оси ручки. То есть вращать Victorinox не в пример удобнее болты и гайки.
Если на 2 оборота засунуть, можно и виксом, нужно и лазерманом. Но для нормальной работы я бы взял просто набор отверток со сменными битами. И взял бы те биты, которые вам нужны, а не которые... Здесь вот еще можно докупить еще 2 палеты с этими битами, но я посмотрел, там такая же бесполезнятина, как и здесь. Они не подходят ни к моей катушке, ни к оружию, ни к чему. То есть вот они просто есть и есть. И, ну, можете со мной спорить, конечно, там вот там, великий гуру выживания, там, Эд Халилов, например, Викторинокс, там, или, как он это говорит, там, Лизерман, всегда в кармане мультитул, самая нужная вещь для выживания. То есть вы попадаете в суровые условия дикой природы, и у вас есть плоскогубцы, и вы выживаете. У вас нет плоскогубцев, вы гибнете. Владимир Семенович Высоцкий в своей замечательной песне вспоминал, что мы нужны в Париже, как в финской бане пассатижи. Вот в лесу пассатижи столь же нужны, как в бане, в туалете и на кухне. Ну, хотя на кухне можно еще там, как известно, крабий панцирь переломать плоскогубцами. То есть это маркетинговая такая хрень, я жертва этого маркетинга, потому что я тоже, потому что у меня было как у всех, а то я приеду куда-нибудь на Камчатку, все достанут лазерманы, чтобы там выпендриваться, а у меня нету. А так достал, а все свое нормально, убрал, все, не пользуюсь. Всем удачи, всех очередной раз поздравляю с Днем Рыбака. Ловите рыбу, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Спасибо.